Вот такая война у нас сегодня с самого утра. Трудовские наблюдают. И стали бить так, что перелетает нас и падает туда дальше, вглубь района. Вот сейчас со свистом надо мной пролетает и туда дальше. Вот. Легло. С Маринки бьют. С Бердича. Он, а падает аж черти где. Вот опять летит. О, лягло. Слышно. Ну, выстрел нам сильнее слышно, потому что нам тут до Маринки, до Бердича. А падает где-то дальше, аж перелетает нас и аж туда.